Утренний свет заливает зоопарк, окутывая кроны деревьев мягким золотым цветом. Мия мурлычет себе под нос, идя по тихой дорожке к вольеру горилл. Ее клипборд мягко подпрыгивает на бедре, а из ее руки качается маленькая сумка с созревшими фруктами. Сегодня любимый момент недели. Проверка здоровья у Тану, серебряного самца гориллы, которого она любит как родного уже годы. Внутри вольера Тану лежит под деревом, лениво выбирая листья. Когда Мия появляется у ворот, его голова мгновенно поднимается, глаза темной расцветки загораются, и он медленно встает. Мощные мышцы движутся под густой шерстью. Мия широко улыбается, смеясь, и держит Манго над собой. «Смотри, что я принесла сегодня, большой парень», – зовет она. Ее голос теплый и музыкальный. Тану издает мягкое ворчание, движется к ней медленными обдуманными шагами, каждый шаг звучит силой. Она входит внутрь, осторожно и спокойно, как и 100 раз до этого. Тану терпеливо ждет, величественный, но нежный. Его огромные руки расслабленно дрожат от волнения. Мия достает Манго из сумки и бросает ему. Он ловит его без труда, усаживается обратно с почти детским вниманием, пока ест. Мия делает заметки в свой клипборд, наблюдает за его позой, дыханием, блеском в шерсти. Все кажется нормальным, спокойным. Затем внезапно ручка выскальзывает из ее пальцев. Лицо Мии искажается, глаза широко раскрыты от шока. Рука летит к груди, клипборд грохается на землю. Она отступает назад, задыхаясь. Тану останавливается в середине жевания, манговый сок капает с подбородка. Он наблюдает за ней, глаза сужаются от замешательства и тревоги. Мия пытается закричать, но слов не выходит. Ее колени дрожат, она падает на землю, ее дыхание резкое и неровное. Сумка с фруктами катится в сторону, разноцветными цветами разбросанной по земле. Голову Тану поднимает вдруг, из груди вырывается глубокое урчание. Он идет к ней, тяжелым шагом приближаясь к ней. Дотрагивается огромными пальцами до ее рук, нюхает ее дрожащие пальцы. За стеклом ранние посетители кричат, прижимая руки к рту. Сотрудники на патруле бегут к вольеру, рации потрескивают паническими командами. Внутри Тану остается низко возле Мия. Одна огромная рука висит над ней, как бы он хотел помочь, но не знает как. Веки Мии дрожат, ее рука скользит к шерсти Тану. Он наклоняется, лоб почти касается ее лба, дыхание его жаркое и трясущееся. Она вздыхает, пальцы сжимаются в траву, лицо бледнеет. Тану приближается еще ближе, выпускает низкие, ритмичные урчания, звучащие как молитва. В этот момент между ними больше нет преград. Нет разделения видов. Только две сущности. Одна исчезает, другая не хочет отпускать. Сирены звучат издалека, приближаются первые спасатели, и царственная фигура Тану стоит на страже. Глаза широкие, сердце колотится. Ему не важен остальной мир. Ни вопящая толпа, ни железные ворота, ни даже угроза снотворных. Единственное, что имеет значение – Мия. Первые смотрители зоопарка подходят к воротам вольера, запыхавшись и с широко открытыми глазами. Мия лежит без движения. Ее редкие вздохи скользят по сухой земле. Тану нависает над ней. Плечи поднимаются и опускаются, как волны океана. Каждый выдох – глубокое, глухое урчание. «Отойдите!» – кричит один смотритель в рацию. «Мы не можем рискнуть. Он защищает ее». Внутри Тану опускается ниже, толкая руку Мия своими массивными суставами. Он мягко жалуется, звук того, который немногие слышали от него. Печальная, отчаянная мольба, чтобы она проснулась. Пальцы Мия трепещут, веки дрожат, но она не поднимается. К Фэнс появляется медицинская команда с 3 транквилизаторами и носилками. Ведущий врач при виде Тану поднимает руку в предупреждение. «Стойте на месте. Не стреляйте. Если мы выстрелим, она может пострадать в схватке». Тану поворачивает голову к ним, глаза горят неприкрытой эмоцией. Он распахивает руки, прикрывая Мия всем своим телом, губы слегка оттянуты назад не из-за ярости, а как тихое предупреждение. «Не прикасайтесь к ней.
За барьером Сара, ближайшая коллега и подруга Мии, пытается успокоить дрожащие руки. Она знает Тану лучше кого-нибудь, кроме Мии. Она помнит, как Мия впервые встретила его в юном горилле, как она научила его доверять ее прикосновению, как называла его своим большим, добрым царем. Сара делает шаг вперед и зовет. Голос дрожит. «Тану, все в порядке. Мы здесь, чтобы помочь ей». Тану поворачивает голову к ней, дыхание учащено. Его пальцы вгрызаются в землю, напряжение словно пружина. Еще одно глубокое урчание, громче прежнего. Сара поднимает обе руки в знак капитуляции. Слезы текут по лицу. «Пожалуйста, Большой, позволь нам помочь ей. Пожалуйста». Тану снова наклоняется над Миа, лоб к лбу. Мир за пределами вольера исчезает. Шум, рации, груда оборудования – все исчезает. В этот момент Тану больше не огромная серебристая спина, он страж-друг, держимый единственной семьей, которую он когда-либо знал. Минуты растягиваются в бесконечность. Грудь Мии поднимается и опускается неровно и хрупко. Тану повторяет каждый вдох, будто пытается втянуть воздух в ее легкие своим дыханием. Рядом с охранником шепчет лидер медицинской бригады. «Мы не можем ждать дольше. Ее витальные показатели падают». Сара сдерживает стоны. «Я знаю, но если мы заставим его, мы потеряем их обоих». Команда наблюдает, сердца в горле, пока Тану медленно переносит вес. Он обнимает Мию одной могучей рукой за туловищем, подтягивая ее ближе и частично закрывая ее собой. Другая рука лежит на ее груди, словно ощущая каждый удар сердца, отказываясь позволить ему исчезнуть. К краю толпы люди цепляются друг за друга. Некоторые плачут открыто. Они пришли увидеть животное. Теперь они видят душу друга-защитника. В лучах уходящего дня глаза Тану светятся ярким, непреклонным обещанием. Он не уйдет. На улице напряжение висит в воздухе, как надвигающаяся буря. Сотрудники и медики собираются, рации ухо к уху, глаза прикованы к молчаливому противостоянию внутри. Дыхание Мии становится слабее, каждый вдох – тонкая нить, соединяющая ее с миром. Тану не двигается. Его рука все еще лежит через нее, массивная ладонь на ее сердце, будто защищая его последние удары. Смотрители обмениваются отчаянными взглядами. Каждая секунда тянется как вечность. Сара вытирает пот и слезы с лба. Ее разум раскален. Каждый инстинкт говорит ей войти внутрь и вытащить Мию. Но она знает Тану. Любое резкое движение может спровоцировать оборонительную атаку. Врач-педиатр шипит. Если сейчас его седатируем, он может упасть на нее. Мы можем потерять их обоих. Врач качает головой и смотрит вниз. Время уходит. Ей нужен кислород и внутривенная инфузия сейчас. Тишина охватывает команду, пока они взвешивают невозможный выбор. Рисковать повредить Тану и Мию в принудительном спасении или смотреть, как Мия отдаляется. Тем временем Тану прижимает голову к плечу Мии. Его дыхание глубокое и дрожащее. Он выпускает низкое, раскатывающееся урчание, что эхом прокатывается по вольеру, звук настолько сырой, что останавливает каждое сердце за его пределами. Посетители через стекло наблюдают, некоторые прижимают дрожащие руки к рту, другие всхлипывают открыто. Малыш шепчет матери: «Зачем большая обезьяна такая грустная?» Мать не может ответить. Ее слезы мутят сцену. Сара снова выходит на передний план, пренебрегая крики «Тану, пожалуйста, надо позволить нам помочь ей. Она нуждается в тебе». Тану медленно поднимает голову, глаза встречаются с глазами Сары. На долгий миг он не двигается, изучая ее лицо, как будто пытаясь понять. Сара продолжает говорить. Ее слова – хрупкий мост. «Помнишь, как ты помогал ей, когда она была больна? Когда она не спала всю ночь, следя за твоим дыханием? Ей сейчас нужно, чтобы ты доверял нам, так же, как она доверяла тебе». Пальцы Тану сжимаются на груди Мии, потом вгрызаются в землю рядом с ней. Глаза снова возвращаются к Мии,
затем к Саре. Еще одно глубокое урчание, на этот раз тише, почти как вопрос. Голос Сары, шепот. «Она любит тебя, Тану. Она всегда любила. Позволь нам помочь ей». Грудь Тану поднимается и опускается, каждый вдох тяжел, как гром. Медленно, больно он начинает двигаться. Он поднимает руку с тела Мии, ладонь еще на ее плече на прощальное дрожащее мгновение. Он отползает назад, каждый шаг осторожен, глаза не отводят ее. Наконец он прячется в уголке, сворачивается в плотный шар. Огромные руки прикрывают лицо. Команда рвется вперед, подползает в вольер с неотложной точностью. Медики окружают Мию, накладывают кислородную маску, проверяют пульс, ставят капельницу. Сквозь все это Тану наблюдает из теней. Все тело дрожит, будто каждый миг вдали от нее расслаивает его душу. Медики работают в бурной, но контролируемой буре вокруг неподвижного тела Мии. Кислород издает тихий свист, 4 трубки тянутся по земле. Веки беглеют, пальцы дрожат. Жизнь возвращается в ее хрупкое тело. Снаружи Сара стоит как каменная, рука прижата к стеклу. Молча молится с каждым ударом своего сердца. Посетители смотрят широко раскрытыми глазами. Некоторые шепчут молитвы. В дальнем углу Тану понижает плечи. Огромные плечи дрожат, он заглядывает между пальцами. Время от времени он издает тихие молчаливые урчания, словно удар барабана после ранения, по тихому зоопарку. Минуты тянутся как камни, затем чудо. Грудь Мии поднимается глубже и ровнее, ее пальцы слабо сжимаются вокруг кислородной маски. Медик выкрикивает: «Она стабилизируется!» Воздушные вздохи и крики шепотом проходят сквозь наблюдающих. Сара опускается на колени, облегчение накатывает волной. Внутри один из медиков мягко зовет Мию по имени. Ее веки на мгновение дрожат. Зрачки подстраиваются к мягкому свету дневного солнца. Она медленно поворачивает голову, словно ищет кого-то. «Тану», – шепчет она, слово едва слышно под маской. Но Тану слышит. Мгновенно его голова резко поднимается, он расправляет свое массивное тело, шаг вперед выполняется медленно. Медики замирают, следят за каждым его движением. Но Тану не рвется наперед. Он подходит на четвереньках, каждый шаг тяжелый и осмысленный. Когда он подходит ближе, он опускается на суставы и протягивает другую руку к Мии. Один палец легким касанием касается тыльной стороны ее руки. Пальцы остаются на земле. Глаза Мии встречаются с его глазами. Она становится слабой, слезной улыбкой под маской. Ее пальцы смещаются, еле касаясь его прикосновения. «Тану, хороший мальчик». Она выдыхает, глаза снова закрываются от усталости. Тану мягко урчит, опускает лоб к земле возле ее руки. Совершившая тишина. Медицинские работники обмениваются взглядами, но остаются на месте, ощущая хрупкость момента. Сара входит в вольер, сердце колотится. Медленно она садится рядом с Тану, кладет дрожащую руку на его спину. Он вздрагивает, но не отходит. «Она будет в порядке», – шепчет Сара, ее голос ломается. «Ты спас ее, большой парень». Глаза Тану закрываются, тяжелый вздох прокатывает по всей его фигуре. Он остается возле Мии, пока медики поднимают ее на носилки, аккуратно обходя его. Когда они увозят ее к воротам, он идет следом, останавливаясь только на пороге. Его темные глаза неотрывно следят за каждым ее движением. Когда Мия исчезает за дверьми вольера, Тану остается неподвижен, смотря на пустое место, где она лежала. Медленно он сдавливает лоб к земле. Руки складываются, как будто обнимают невидимую память. Снаружи публика взрывается аплодисментами, некоторые зовут имя Тану, другие рыдают на плечах любимых. Сара садится рядом с ним, ее слезы падают на землю. В этой тихой, дрожащей тишине одна истина сияет ярче любых стеклянных стен. Любовь Тану не только инстинкт, это выбор, обещание и живое доказательство того, что связи могут разрушать любые барьеры.
Зоопарк переполнен посетителями и съемочными группами. На следующее утро заголовки облетят планету. Горилла-охранник хранит жизнь, любовь, превосходящую инстинкты. Фотографии Тану, сидящего рядом с Мией, заполняют экраны и газеты, трогая сердца людей. В больнице Мия просыпается под спокойный сигнал мониторов и теплый утренний свет, просачивающийся через жалюзи. Ее глаза медленно распахиваются, и ее первое шепотом слово «Тану». Слезы скатываются по щекам. Она вспоминает его массивные руки, укрывающие ее, вес его головы, лежащий рядом с ее рукой. Возвращаясь в зоопарк, Тану сидит тихо у ворот. Его темные глаза устремлены на путь, по которому Мия обычно идет к нему. Он отказывается от пищи и игрушек, игнорируя попытки смотрителей отвлечь его. Вместо этого он ждет в тишине, каждый вдох – тихий вопрос, когда она вернется. Сара стоит у ограды, смотрит на него с тяжелым сердцем. Она знает, что он скорбит не так, как ожидают люди, но в глубокой душевной боли он понимает гораздо больше, чем они когда-либо могли представить. Спустя дни заключается особая договоренность. Мия, все еще слабая, но решительная, возвращается в зоопарк на инвалидной коляске. Как только ворота распахиваются, голова Тану мгновенно поднимается. Глаза вайденинг, он устремляется вперед, останавливаясь в нескольких дюймах от преграды, все его тело дрожит от волнения и облегчения. Глаза Мии наполняются слезами, она дрогнувшей рукой тянется к нему. Тану опускает свою массивную голову, мягко прижимая ее к прутьями. Мия наклоняется вперед, лобом касается его лба. Ее пальцы осторожно гладят его шерсть через щели. «Привет, большой парень», – шепчет она. Голос ломается. «Я так скучала по тебе». Тану закрывает глаза. Глубоко урчит. Звук, который пронизывает ее грудь, будто живое сердце. Соседние посетители замирают, наблюдая за этой встречей широко раскрытыми глазами и слезами на лицах. Камеры опускаются, люди понимают, что стали свидетелями того, что слишком свято, чтобы перебивать. Позже сотрудники зоопарка создают вблизи вольера памятный сад. Не в память о смерти, а как дань живой связи между смотрителем и ее гориллой. На плак написано «Любовь, сломавшая все стены». По мере того, как Мия восстанавливает силы, она снова начинает навещать его. Тану всегда ждет у ворот, и она встречает его с теплым смехом и обещанием. «Я здесь». Мировой опыт учит нас по-своему, учит урокам Тану. Школы учат детей распознавать эмоции животных в новом свете. Консерваторы говорят о важности уважения и доверия. Люди повсюду начинают видеть горилл не как опасных зверей, а как существ, способных на яркую, лояльную любовь. По вечерам после ухода последних посетителей Тану часто сидит в сумерках, смотрит на сад, голова склонена. Кто-то говорит, что он вспоминает тот день. Другие, что он просто ждет снова услышать голос Мии. Под звездным светом их история живет дальше. Тихое обещание, произнесенное между двумя душами. Это любовь, которая стоит, отдаваясь свободно и фирсли, самое сильное слово на свете. История Тану и Мии напоминает нам, что любовь не ограничена видом, языком или инстинктом. Истинная любовь – это выбор, узел доверия, жертва и мгновение безмолвного понимания. Когда мы выбираем видеть животных не только как существ, но как души, способные на глубокую преданность, мы видим отражение части нашей собственной человечности. Если эта история растрогала вас, поставьте лайк. Подпишитесь на наш канал и поделитесь ею с теми, кто верит, что любовь не имеет границ. Напишите в комментариях, был ли у вас момент связи с животным, который изменил вашу жизнь. Считаете ли вы, что животные могут по-настоящему любить нас так, как мы их любим? Спасибо за просмотр и помните, иногда самые чистые акты любви приходят из сердец, которых мы меньше всего ожидаем.